Ну чё, ребята, все, я с вами не еду на Сахатик. У меня стало 5 клапанов. Где? Раз, два, три, четыре. И вот он, сука, 5-й вырос. Грибок. Он прям в головке, блядь. Это как так, блядь? Сейчас хуйня. Тут нормально у нас. Турбодизель нахуй. Чё там, есть у кого моторы 174? Если в чё, куплю.